только снимай. Да, улыбайся, я снимаю камеру. Так, друзья, грузится у нас фишка дровами, будет сейчас выстилать дорогу. Один рейс уже сделал, я его вытащил, сейчас делает еще один рейс, выстелит ручей. Сейчас он уедет, а я потащу угольник. Не знаю, будет ли что слышно. Вот такой у меня сейчас тракторок лесной. Так, сейчас в кабине. Печка есть, отмазал. Ездил вытаскивать Урала, провалился, не мог развернуться. Колеи сами видите какие.